Причастие держится 3 суток. Как в гробе был Господь 3 суток, так причастие держит. Не дай Бог, чего случается, ангел встречает на небе. Несет человек причастие. И проходит, то есть спасение, Царствие Небесное. Всегда наказывайте, и детям наказывайте, и внукам передавайте. Причаститься, чтобы приземлиться. То ли вы машиной едете, то ли поездом. Но в дорогу всегда причащайте. Вы же слышите после причастия, какое облегчение бывает. Потому и сказано, не одним хлебом будет сыт человек, а всяким Словом Божьим. И где 2 или 3 собраны во имя Мое, там я посреди них. Просите, что надо потребовать, всегда в храме. И будет вам непременно. Предки наши так же делают. Берите пример с них. Зачем нам чужое? У нас есть родной, свой кровный, русский, отечество, православный. Веками испытанный, проверенный. Этого держите. Будьте в Боге, Господь будет с вами. А больше всего удерживайте языки, да храните мир. Где мир, любовь, там Бог. Где мира, любви нет, там Бога нет. Если мы много будем молиться, а досаждать друг другу, ничто наша молитва. Если мы в чем-то и погрешим, но мы помогаем друг другу, сочувствуем друг другу. Взаимность в нас Богу угодна. Она, любовь, это покрывает множество грехов, сказано. Что добро, что красное, же жить и братья вкупе, а не рассоединяться. Когда мы соединяемся, когда мы терпим друг друга, это Богу угодно. А когда мы как нам лучше, да комфортнее, да удобнее, да отдельно, это Богу не угодно. И сплошь и рядом мы ищем, как прожить, а не как спастись. Тогда Господь, видя это, что любви нет ни семейной, ни родственной, ни любви между людьми, и пошлет нам такую тесноту, что мы будем соединяться, да как бы нас побольше было, да как бы в живых бы остаться. Вот такая приходит обстановка. Соединит уже горем вот этим. Ведь он сильное зло превращает в добро. Если вы просите за врагов, за ваших, которые вас обижают, притесняют, досаждают вам, он сильное зло превратит в добро. И тот, который вчера обижал вас, когда Господь коснется благодатью своей, он придет, будет извиняться. Потому что, еще раз говорю, все он, все им, все от него. Потому и сказано, уповающий на меня, да не постыдится, да благословит вас Господь домы ваши. Верою. Спасибо. Благословит вас ваши дома миром, любовью, благополучием, угодным согласием. Чти отца твою, матерь твою, да благо тебе будет, долголетие на земле будет. Эту заповедь блаженств первую получил боговидец Моисей на горе Синай, от самого Господа Иисуса. Тысячелетия прошли, она живет до сегодняшнего дня. Семинарии Духовной Академии сдают экзамены по этой заповеди. А вы только внесите какие-то веские, значимые слова. Если бы сын или дочь слушал отца, как он говорил, или дочь мать, не несли бы столько скорбей, досады и нестроений, сколько несут, а некоторые будут нести, а некоторые до конца дней своих будут нести. Это то, что однажды не послушал отец, сын отца и дочь мать. Потому что согласие родительское и благословение родительское на уровне благословения Божьего. Поэтому и заповедь это стоит на первом месте, как и заповедь блаженств, евангельские. Блаженный нищий духом, говорит, Царствие Небесное. Смирением Господь спасал род человеческий. Смирился до крестной смерти, был послушен Отцу Своему Небесному. Его ждали в высших кругах. Он в яслях родился, уж самое низшее сословие его и прославил. Что может ниже пастуха-то быть-то? Потом и уловил дьявола, удица его человечения, сказано. Его гордыня не могло вместиться, как такая величина Бог возьмет плоть человеческую. И только когда на кресте Господь пригвожден был, когда ад разрушался уже, сатана увидел, тогда понял, что уловлен мудростью Божией.
Быстрее, говорите, пусть сойдет с креста. И мы уверуем, что Он Бог. И все закричали, да, сойди с креста, тогда мы увидим, что ты Бог, и уверуем. Ловит до последнего дня дьявол, человек. И вам говорю, каждый день говорите по многу раз. Сами про себя, Господи, избавь меня от проклятой гордыни, дай мне, Господи, святое смирение Твое. На кого воззрю? Только на смиренного. Да благословит вас Господь. И детям наказывать, внукам передавать. Не прививайте им вот это. Не сделаем, добудем или там построим или прочее. Если, Господи, Ты поможешь, так я сделаю. Хотя я и делал много раз, и знаю это. Но на себя не надеюсь, Господи, а на Твою помощь. Вот так делай. И будет успех всегда во всем. Ангелов хранит.